тарелке лежит. Время 8 часов. А где ваши старшие? Ну, он говорил, масло принесли через 5 минут. Кто сказал? Ну, старший ваши. Масла не будет? Не будет? здесь тоже масла нету. Ну я понимаю, но мне идти наверх работает, правильно? Холодно, ветер. Мне надо слышать ну, нормально. А у тебя есть телефон? Позвони, скажи, что я жду масла. Пускай... А, хорошо. Я планктону покажу, не переживай, проблем нет. Я пользуюсь, камеры говорят, что я понимаю. Добрый день. Только что ваш коллега сказал, что масло будет через 5 минут. Вот я, я сейчас. Не, старший, старший, который. Масло обладано даже, Посмотри, вчера, когда я прихожу в столовую раньше, чтобы очередь занять, чтобы мне кушать хватило. Он по меня сфотографировал, послал на офис, потому что я рано пришел. Я ему говорю, кушать не хватает. Почему я должен ходить холодно? Понимаешь? Просто я ему сегодня покажу, что он мне потом. А Покажи. Там же. Ну. Да, я тебя не снимал, просто разговор, чтобы было слышно. Ты скажи, что я масло жду, хорошо? Хорошо? Я масло жду. Работа не пойду, пока масла не будет. Смотри, сколько масла, видишь, а говорят, нет масла. Это, это, это его городские. Ну, а я не человек, мне не надо масло, да?